слушаете. И также можете позвонить к нам в прямой эфир по телефону 8 800 10 06 926, 8 800 10 06 926. Если вы будете к нам звонить из Крыма, то звонки для вас абсолютно бесплатные. Номер телефона для жителей других регионов Украины 044 490 31 18. И мы начинаем. Ищите сайт Крым Реалии в интернете, наши страницы в Facebook, Twitter и ВКонтакте, наши видео и фильмы на YouTube-канале Крым Реалии. Крымчане имеют право знать. Ну а начинаем мы наш эфир с самых главных новостей, важных событий и заявлений. Прямой эфир. 44 активиста похищены с начала аннексии Крыма. Об этом заявила Тамила Ташева, координатор Крым-СОС. Сегодня в Киеве проходила 30-я ежемесячная акция, посвященная жертвам насильственных исчезновений на аннексированном России полуострове. Некоторые из пропавших были найдены позже в управлениях ФСБ в России и в тюрьмах. 6 нашли мертвыми с признаками насильственной смерти. Тамила Ташева добавила, на сегодня неизвестно местонахождение еще 16 человек. По ее словам, правозащитники постоянно обращаются в международные организации по поводу как исчезновения людей на полуострове, так и политических узников. Заместитель председателя Меджлиса крымско-татарского народа Ахтем Чийгоз, который также был на этой акции, уверен, еще не все методы давления на российского президента Владимира Путина использованы. Путин самолично принимает все эти решения по всем нашим политзаключенным и заложникам. Решение в его руках. Однако повлиять на его поведение при всей его такой внешней непреклонности и категоричности, мы знаем, что еще не все инструменты использованы и в международных институциях, и конкретно в переговорах с рядом европейских лидеров. Нельзя забывать о том, что за этими сотнями людей, находящихся в тюрьмах как заложники, это тысячи людей, это дети, это родители, это родственники. 22 декабря, напомню, Генассамблея ООН приняла резолюцию о нарушении прав человека в аннексированном Крыму. Крым в центре внимания. Кабинет министров Украины одобрил стратегию информационной реинтеграции аннексированного Крыма. Представили ее членам правительства на заседании в четверг первый заместитель министра информационной политики Украины Эмине Джепар и советник министра Юлия Коздобина. Одна из задач стратегии – борьба с российской пропагандой на полуострове. Российские СМИ постоянно убеждают аудиторию Крыма в том, что весь мир согласился с аннексией полуострова, что Украина забыла и не борется за Крым. Как утверждает Джапарова, принятие стратегии полностью убивает те мифы, которые активно миллиардными бюджетами пропагандируются российской пропагандой. Реализация стратегии осуществляется за государственный счет, а также при помощи донорских и спонсорских средств, взносов заинтересованных международных организаций и других источников, не запрещенных украинским законодательством. Как отметил премьер-министр Владимир Гройсман, этот документ является чрезвычайно важным. Теперь главное, чтобы стратегия выполнялась, подчеркнул глава украинского правительства. Новости. Действовали под прикрытием. В Николаевской области разоблачили агентурную сеть российской военной разведки и прекратили ее противоправную деятельность. Об этом сегодня заявили представители Департамента контрразведки Службы безопасности Украины. В частности, задержали руководителя этой агентурной сети. Это 57-летний гражданин Украины, капитан первого ранга Вооруженных сил Украины в запасе, который также имеет и российское гражданство. Он был завербован кадровым сотрудником Главного управления Генштаба Вооруженных сил России в Севастополе и неоднократно выезжал в аннексированный Крым для проведения агентурных встреч. Как утверждают в СБУ, задержанный и его напарники собирали и передавали информацию о функционировании военных подразделений на территории Очаковского гарнизона Николаевской области, а также их привлечении к проведению операции Объединенных сил на востоке Украины. В октябре 2014 года был завербован в обмен на предоставление мне российского паспорта. Я превысил меру допустимого, признаю свою вину полностью и буду сотрудничать со следствием. Руководителя агентурной сети избрана мера пресечения в виде содержания под стражей сроком на 2 месяца. Также в Службе безопасности Украины сообщили, что информаторы российской военной разведки действуют на территории всех юго-восточных областей Украины, а также в Киевской области.
Эксплуатация железной дороги через Керченский пролив начнется в декабре 2019 года. Об этом сообщил ответственный за его содержание российский бизнесмен Аркадий Ротенберг. Уже, по его словам, завершены свайные работы, готовы все опоры под железную дорогу. Также активно ведется укладка рельсов. Верхнее строение пути готово уже на 2 из 8 участках, утверждает бизнесмен. По данным строителей, суммарно на 8 участках под железнодорожную часть Керченского моста погружено почти 3000 свай. Готовы все опоры. 307 конструкций высотой от 5 до 35 метров. Напомню, автодорожную часть моста через Керченский пролив для движения легковых автомобилей открыли в мае этого года. Железнодорожная часть моста пока не достроена. Украина, как и мировое сообщество, осудили незаконное строительство Керченского моста между аннексированным Россией Крымом и, собственно говоря, самой соседней Россией. Без цензуры. За решеткой остался Кирилл Вышинский. Херсонский городской суд в очередной раз продлил арест руководителя РИА Новости Украина. По словам адвоката Андрея Доманского, Вышинский останется под стражей до 27 января. Защита просила отпустить подзащитного под личное поручительство или иную меру пересечения, но лишь бы не содержать его под стражей. Служители Фемиды отказали. Вышинского задержали, напомню, 15 мая в Киеве. Ему инкриминируют госизмену и проведение подрывной информационной деятельности против Украины. В частности, по данным СБУ, он готовил информационные материалы в Крыму для оправдания аннексии России украинского полуострова, а позднее в Киеве для поддержки пророссийских террористических группировок ДНР и ЛНР. Вышинскому грозит до 15 лет лишения свободы в случае признания виновным. Сам он, конечно же, все обвинения отвергает. Но и к другим темам никаких изменений в судебном вердикте. Подконтрольной России Верховный суд Крыма оставил в силе приговор экс-мэру Феодосии Дмитрию Щепеткову. Сегодня закончилось рассмотрение апелляционных жалоб. За превышение должностных полномочий и покушение на взятку в особо крупном размере ему присудили 8 лет колонии строгого режима и штраф в 42 миллиона рублей. Апелляция по делу экс-мэра Феодосии Дмитрия Щепеткова длилась 15 заседаний. Приговор чиновнику суд вынес в конце марта этого года. По материалам дела в 2015 году к Щепеткову обратился некий предприниматель с просьбой о продлении договора аренды земельного участка. Щепетков и его заместитель Макар Макаров потребовали $300 тысяч взятки, половину из которых получили вскоре посредники. Также экс-главе администрации Феодосии инкриминировали еще 2 преступления. И Щепеткова и его зама Макарова задержали в конце 2015 года. Новости. В главном корпусе Керченского колледжа возобновились занятия. Об этом сообщил российский глава Керчи Сергей Бороздин. Это здание, где произошел взрыв 17 октября. Оно состоит из 2 блоков, которые соединены переходом, где, собственно говоря, и был эпицентр взрыва. До этого, по словам Бороздина, дети занимались в соседнем здании. Восстановили его благодаря помощи судостроительного завода «Залив». Предприятие выделило на это больше $500 000 рублей. Пророссийский глава Керчи уточнил, что главный вход и часть учреждения, которая больше всего пострадала от взрыва, пока закрыты. Там продолжаются ремонтные работы. И напомню, керченская трагедия произошла 17 октября. По версии Следкома России, взрыв и стрельбу в педагогическом колледже устроил студент 4-го курса, 18-летний Владислав Росляков. После инцидента он застрелился. И тогда суммарно, по общим данным, погиб 21 человек вместе с Росляковым. Эксклюзив. Все-таки играли в аннексированном Крыму. Российские футбольные клубы «Сокол» и «Анжи-2» принимали участие в матчах на полуострове, но это были неофициальные игры. Это утверждает глава Крымского футбольного союза Юрий Витоха. Накануне Российский футбольный союз получил запрос от ФИФА по поводу участия российских команд «Сокол» и «Анжи-2» в турнире в Крыму. Как заявляет Юрий Витоха, есть официальные матчи, как, например, чемпионат Крыма, Кубок Крыма и Суперкубок Крыма. Все остальное, по словам крымского чиновника, под запрет не попадает. Например, благотворительные неофициальные игры. Также Витоха уточнил, что Крымский футбольный союз не получал писем по данному инциденту. Ранее средства массовой информации сообщали, что ФИФА, футбольный союз, начала расследование в отношении Российского футбольного союза из-за участия клуба в Кубке Крыма. Но официально ФИФА пока не сообщает об этом. Мнение.
Больше не самое популярное направление. Россияне не полетят массово на Новый год в Крым, как сообщалось ранее. Аэропорт Симферополя не попал в рейтинг самых популярных новогодних авианаправлений. Об этом свидетельствуют данные российского туристического портала Туту.ру. Большинство российских пассажиров, которые встретят Новый год в воздухе, отправятся рейсами из Москвы в Санкт-Петербург. А вот на втором месте рейс Сочи-Уфа. Неделю ранее, напомню, сообщалось, что Симферополь замыкал пятерку самых популярных городов для встречи Нового года среди россиян. 100 слов по теме. Ну и дальше в нашей программе мы будем говорить о том, что вы, возможно, пропустили в наших утренних и дневных программах. Напомню также, что радио Крым Реалии, наши прямые трансляции можно слушать ежедневно, утром в 8:35, днем в 13:10, ну и вечером программу в «Крымский вечер» в 19:30, с понедельника по пятницу. Так вот, утром сегодня мы обсуждали рейтинги господ Аксенова и Овсянникова. Дело в том, что вот российское издание РБК пишет, что за последние полгода снизились рейтинги почти 30 глав российских регионов, а также руководителей аннексированного Крыма и Севастополя. Согласно информации РБК, на рейтинг Сергея Аксенова негативное воздействие оказали кадровая чехарда в органах власти республики, высокий уровень коррупции, а также несвоевременная реакция руководства региона на выброс химических веществ на заводе «Крымский Титан». Флаги в Крыму поменялись, но жизнь не изменилась. Крымчане уже видят, что даже российское руководство ничего не изменит на полуострове. С таким заявлением выступил в нашем эфире активист из Крыма, атаман крымского казачества Сергей Акимов, комментируя данные российских социологических рейтингов о падении рейтингов руководителей Крыма и Севастополя. Глобально в Крыму, так скажем, ничего не изменилось, ничего не сделалось. На сегодняшний день только мы видим тенденцию, что ухудшение идет во всех областях. Поменялось только что у нас флаги. Остальные те чиновники, которые были при Украине, также не остались. Те же депутаты и все остальное. Ну, понятно, что эти люди нужны были в то время, чтобы прошел какой-то определенный срок времени, да. Но на сегодняшний день именно, опять же, подчеркну, крымчане уже понимают и видят, что даже если придет, допустим, какая-то другая команда, поможем отвлекать России, что ничего улучшения не будет. Рейтинг Дмитрия Овсянникова, согласно публикации издания РБК, даже хуже, чем у Аксенова. За полгода он упал на 45%. Источники издания связывают это падение с конфликтом главы региона с группой депутатов Законодательного собрания Севастополя. По мнению активиста из Севастополя Владимира Новикова, проблема Овсянникова в том, что он не понимает Крым. Если Аксенов из местных, его знали, с каких-то сторон, и он достаточно зарекомендовал себя и в русскую весну, то есть он что-то делал, то Овсянников это вообще новый человек, приехал понятно откуда, кем он был, что он сделал, никто о нем ничего не знал. Поставили. Ему оказали доверие. Доверие нужно оправдывать, а не то, что вот меня поставил президент, и все, и теперь любите меня. Любовь и доверие нужно завоевывать. То есть живи сам, хочешь жить сам, давай жить другим. Ну, вот так вот, да. По мнению, кстати, крымского политолога Евгении Горюновой, закрытый соцопрос Кремля, скорее всего, объективный. Вот тот самый соцопрос, который говорит о том, что рейтинги Аксенова и Овсянникова упали. И вот этот рейтинг, он на самом деле может повлиять на решение по поводу второго срока Аксенова. Имеется в виду не тюремного второго срока Аксенова, а второго срока пребывания его в должности. Эти рейтинги не заказывались, насколько я понимаю, Кремлем, и понятно, что для Кремля это очень интересный момент посмотреть реальную оценку деятельности данных фигур населения. Поэтому возможно, что это не будет таким ключевым фактором при выборе Кремля, но достаточно серьезным для того, чтобы по крайней мере, Аксенова не пускать уже на следующий срок, который будет в 2019 году. И теперь о финансовых новостях. Накануне новогодних праздников в Севастополе приняли закон о бюджете города на следующий год и утвердили плановый бюджет на ближайший 3-летний период. Запоминающимся в этом году в принятии бюджета было исключение статьи о строительстве дорог в зоне особо охраняемых территорий и урезание финансирования подконтрольного правительству телеканала «Иск» до 20 миллионов рублей в год. Как рассказал в нашем эфире журналист из Севастополя Андрей Васильев, принятый бюджет на следующий год для Севастополя оказался абсолютно дотационным, что, в принципе, неудивительно. Прогноз доходов у нас 44,5 миллиарда рублей. Это очень большая сумма, но дело в том, что 66,3% от этой суммы, это 29,5 миллиарда рублей, это безвозмездные поступления. То есть это фактически дотации, субвенции, субсидии из Москвы. С моей точки зрения, это очень тревожная ситуация сама по себе, потому что мы видим, что город не в состоянии сам себя обеспечивать. Город полностью зависит от поступлений из Москвы.
Если завтра Москва перестанет давать деньги или станет давать денег значительно меньше, здесь, в принципе, произойдет социально-гуманитарная катастрофа. Почему Севастополь оказался полностью зависим от дотаций из Москвы, мы пытались разобраться с бывшим председателем Севастопольского городского совета Иваном Ермаковым. По его мнению, для доходного бюджета Севастополя нужно развитие малого и среднего бизнеса, чего не происходит в городе последние 4,5 года. Зарабатывать удается где-то половину на половину. Половину дает государство, ибо у нас, к сожалению, в Севастополе на сегодняшний день производственных предприятий, которые бы давали доходы, практически не так уже много. Хотел бы обратить внимание, что зарабатывание в бюджет, это происходит за счет работы предприятий, за счет работы предпринимателей. И в основном в Севастополе это сейчас малый и средний бизнес. Как-то так. Вот его не надо давить, как требует и руководство государства. Где-то не совсем понимают иногда местные чиновники и руководители. Ну и очень важно, да, что это было мнение бывшего председателя Севастопольского городского совета Ивана Ермакова, потому что на самом деле необходимо для того, чтобы не ходить с протянутой рукой, необходимо, чтобы в городе развивался бизнес. А вот эти самые чиновники, в том числе, например, господин Овсянников, они, по мнению не только господина Ермакова, но также многих-многих севастопольцев, они не заинтересованы вообще в том, чтобы развивался какой-либо бизнес на территории города. Просто потому, что, да, им проще ждать деньги, дотации из Москвы, да, и не быть никоим образом зависимыми от местных жителей. Но имеется в виду, потому что они все равно проголосуют, им покажут, скажут, вот это вам Путин, вот голосуйте, это человек Путин. Они все равно пойдут, как мышки за дудочкой, пойдут и проголосуют. Какой смысл вообще обращать внимание на город, если благополучие чиновников, оно зависит только исключительно от того, что приходит из Москвы. И, кстати, еще в 2014 году господин Чалый, который тогда был руководителем и был назначен Москвой руководителем Севастополя, он говорил о том, что в первую очередь, конечно же, необходимо, чтобы Севастополь стал сам зарабатывать деньги. Иначе без этого развития города не будет. Ну что ж, а мы дальше продолжим нашу программу. Через несколько секунд слушайте здесь же в нашей студии. Тему мы будем обсуждать вот какую. Мы будем говорить о том, что сегодня Кабинет министров Украины утвердил, как это правильно документ называется? Это называется «Стратегия информационной реинтеграции Крыма». Вот так официально звучит название этого документа. Вот, что она означает и что она означает в первую очередь для крымчан. Вот это мы все и обсудим в ближайшие полчаса. Оставайтесь с нами с программой «Крымский вечер». В эфире радио Крым Реалии. 105,9 FM. Слушай новости, ток-шоу, авторские проекты. Ведущие радио Крым Реалии информируют крымчан о самых важных событиях на полуострове и в мире. Радио Крым Реалии. Крымчане имеют право знать. Интервью в эфире радио Крым Реалии. Приветствую всех, кто в это время суток присоединился к радио Крым Реалии, потому что сейчас на 105,9 FM вы слушаете нашу программу «Крымский вечер». С вами Александр Янковский, и далее будем говорить мы вот о чем. Дело в том, что сегодня на заседании Кабинета министров была одобрена стратегия информационной реинтеграции аннексированного Крыма. Ее членам правительства представили заместитель министра информационной политики Украины Эмине Джепар и советник министра Юлия Коздобина. Одна из задач этой стратегии — борьба с российской пропагандой на полуострове. Российские СМИ постоянно убеждают аудиторию Крыма в том, что весь мир якобы согласился с аннексией полуострова, что Украина забыла и не борется за Крым. Как утверждает Эмине Джепар, принятие стратегии полностью убивает те мифы, которые активно миллиардными бюджетами пропагандируются российской пропагандой. Реализация стратегии будет осуществляться за государственный счет, а также при помощи донорских и спонсорских средств, взносов заинтересованных международных организаций и других источников, не запрещенных законом. И сейчас с нами на связи первый заместитель министра информационной политики Украины Эмине Джепар. Эмине, приветствую вас. Добрый вечер. Эмине, очень простой вопрос. Да, вот эта стратегия информационной интеграции Крыма, реинтеграции Крыма, можно ее в нескольких буквально тезисных фразах пересказать? Что она предполагает?
Це, по-перше, надважливий документ, до прийняття якого ми йшли приблизно 1,5 роки. Ключове про цей документ, він надзвичайно інклюзивний. Тобто в процесі розробки цього документу, на стадії його підготовки, приймали участь, напевно, всі групи переселенців, і правозахисники кримські, і журналісти, і громадські діячі, і меджліс кримськотатарського народу, і приблизно 50 експертів, і різного роду аналітиків. Тобто сам документ, він пропрацьовувався на всіх можливих рівнях і з всіма можливими учасниками кримських процесів соціально-політичних тут. Це перше. Сам документ є символічним актом. Ми розуміємо, що дійсно навіть прийняття найякіснішого документу з точки зору тексту, він не буде ефективним, якщо його не реалізовувати. Тобто наразі мова йде про те, як виконувати ці стратегії. Хорошо, а какие у вас есть инструменты для того, чтобы реализовывать этот документ? Или с помощью каких документов вы будете его реализовывать? Тут їх може бути кілька. Да? Перший трек, відомий, який вже робиться, це відновлення мовлення. Тобто все це, що стосується розвитку інфраструктури, все, що стосується контенту, напрацювання контенту і так далі. Далі це комунікаційні кампанії, це ключові дати, починаючи від дня опору російської окупації до якихось інших міжнародного дня прав людини, де піднімаються питання репресій, наслідків окупації. Це ключові дати, які відпрацьовуються так само різним контентом. Це підтримка ЗМІ і переселенців ЗМІ в контексті цього. Тобто це різного роду форуми, комунікаційні майданчики, інформаційні приводи. Все те, що сьогодні піднімає тему Криму в інформаційному просторі. Угу. Хорошо, а если говорить непосредственно о том информационном поле, в котором пребывают крымчане, потому что стратегия все-таки говорит о том, что информационной реинтеграции Крыма, то есть я понимаю, что и в центре внимания этой стратегии в первую очередь крымчане. Одна з ключових аудиторій, їх 3, да, це світова аудиторія, зокрема просування всіх тих політичних задач, да, і політико-правових задач з точки зору прийняття різного роду резолюцій, декларацій, заяв, і це промоція фактично цих речей. Далі це українська аудиторія, і плюс це найскладніша, напевно, аудиторія з точки зору комунікативної мови. Це мешканці окупованих територій, тому що доступу до цих територій Україна офіційно має обмежені можливості. Тому саме для цього і відбувається трек по відновленню мовлення. Да? Вежа на Чонгарі, Каланчакська вежа, яка має бути ще вищою. Це розвиток цифрового мовлення, в тому числі на окупованій території середньохвильового і ФМ. Це все і є якраз має бути частиною виконання цієї стратегії для того, щоб мати доступ фізично до мешканців Криму. Плюс, наприклад, якщо ми кажемо вже про нішевий контент, зокрема телеканал UATV, який сьогодні мовить і російською мовою, і кримськотатарською мовою, який сьогодні мовить в тому числі на Крим. Це як частина того контенту, спеціального контенту, де розповідається для кримчан, що відбувається сьогодні з політичної точки зору і що відбувається тут в Києві по відношенню до Криму. Це інформування ведеться. В тому числі ми сподіваємося, що, враховуючи, що ми підтримуємо з точки зору ліцензії мовлення суспільного мовника, да, що цей контент буде і суспільним мовником напрацьовуватись, тим більше, що є редакція ЮА Крим. Угу. Именно, а скажите, вот какая цель вообще этой стратегии, реализации этой стратегии? То есть вот меня в частности интересует, конечно же, в первую очередь цели этой стратегии в отношении крымчан. То есть чего вы хотите достичь? Ключове – це те, що ми хочемо дати відчуття мешканцям Криму, що вони є заручниками ситуації, да? Що вони, по-перше, є громадянами України, а по-друге, заручниками ситуації і людьми, які мають мати, точніше, які фізично стикаються з наслідками окупації. Да? Це перше. Інше питання – інформування мешканців, підтримання фізичних зв'язків. Да? Зокрема, кампанія, яку ми запускали у 2018 році по, наприклад, популяризації української освіти, і інформуванню мешканців Криму по можливостях освітніх тут на материковій частині, це теж реалізація фізичних зв'язків із Кримом. Тобто ключове – це створення таких передумов, да, і донесення до мешканців Криму, що, перше, Україна продовжує боротьбу за Крим, що Крим є частиною України, і що це те, що російська пропаганда активно намагається донести до українських громадян в Криму, що, і світ проковтнув цю пігулку і змирився із статусом Криму, і Україна вже така, як країна, яка не здатна до реформ, корумпована і так далі, що вона не бореться за Крим і так далі. Тобто ці всі міфи, в тому числі, мають бути розвіяні.
Спасибо. С нами на прямой телефонной связи была Эмине Джапар, первый заместитель министра информационной политики Украины. И мы продолжаем эту программу и говорим сегодня о стратегии информационной реинтеграции аннексированного Крыма, которая была одобрена на заседании Кабинета министров Украины. Сейчас послушаем мнение Сергея Костинского. Он крымчанин и член Национального совета Украины по вопросам телевидения и радиовещания. Вот что он думает о принятой Кабінетом міністрів стратегії. Хочу привітати Міністерство інформаційної політики. Було зроблено велику роботу і я вважаю, що це великий результат для України і для Криму, що уряд підтримав цю стратегію. Яке завдання стратегії? Зосередити фокус державної політики на інформаційній реінтеграції окупованих територій. Тобто це стає пріоритетним напрямком роботи в рамках всієї держави. Тут більше йде мова про те, щоб якраз розвивати контент, який потрібен мешканцям окупованих територій. Стратегія якраз дає розуміння, що ми маємо говорити, як ми маємо комунікувати з мешканцями Криму, з нашими земляками. Это было мнение Сергея Костинского, члена Национального совета Украины по вопросам телевидения и радиовещания, а вот о принятой Кабинетом министров стратегии. А сейчас мы говорим по телефону с директором Национально-газетного журнального издательства Андреем Щекуном, тоже крымчанином. Андрей, приветствую вас. Добрый вечер. Андрей, ваше мнение по поводу вот этой стратегии информационной реинтеграции аннексированного Крыма, которая была сегодня принята на заседании Кабинета министров, одобрена на заседанні Кабінету міністрів України? Ніби хотілося б, коли виходить будь-який документ такого стратегічного значення, радуватися, але я сьогодні не буду радіти цьому документу із-за таких причин. Перше, подивіться, коли був прийнятий цей документ. Після того, як ухвалений бюджет України вже на 2019 рік. І коли ми ухвалюємо будь-який документ, ми повинні зрозуміти, що треба закладати фінансування, щоб він був реальний і можливий, і виконувався. Більш того, коли я ознайомився з цією стратегією реінтеграції Криму, там є певні задачі, механізми, які потребують фінансового забезпечення. Тобто сьогоднішній цей ухвалений документ – це мінімум на рік як мертвий документ. Перше. Друге. Міністерство інформаційної політики, коли воно говорить про реінтеграцію Криму, моя думка, тоді, коли знищують і вони не можуть захистити редакцію газети «Кримська світлиця», відповідно, і виконати закон України про реформування державних і комунальних засобів масової інформації України, тоді мені постає питання професіоналізму виконати саме цю стратегію реінтеграції Криму, навіть третя складова, яка не прийнявши будь-які відповідні документи по деокупації з Криму. Мені дуже сумнівно видається, що можна реінтегрувати окуповану територію сьогодні, реінтегрувати, не деокупувавши її, не повернувши її. Тому сьогодні це все, мені кажеться, більше ейфорія і популізм. Да, но, Андрей, смотрите, с другой стороны, еще перед февралем 2014 года Россия проводила достаточно такую массовую политику по, ее можно было тоже назвать информационной, только это не реинтеграция, да, это вот была информационная оккупация и украинского, и в частности крымского информационного пространства. Это же нельзя, или это так и должно быть, то есть никак не должна реагировать украинское государство? Україна повинна реагувати, але не популізмом. Розумієте, що вже 5 років, буквально нещодавно, я на своїх фейсбучній сторінці і говорив, можливо, це і сподвигнуло щось робити хоча б сьогодні, що 5 років ми не маємо жодного документу по інформаційній політиці. Ми бачимо сьогодні, що в інформаційній політиці проти боротьби проти російської агресії інформаційні складові відіграють важливу роль не державні органи влади, які в тому числі знову створений Міністерство інформаційної політики, а саме громадські організації і ті проекти, які реалізуються за рахунок міжнародних донорів, фондів і в тому числі і Крим Реалії. Ви ж розумієте, це не бюджетне державне фінансування. І повірте мені, якщо нема сьогодні фонду, який буде підтримувати будь-які питання стратегій, деокупації, реінтеграції, в цілому, не тільки інформаційної політики. Я буду говорити і згадувати 2006 рік, коли Віктор Андрійович Ющенко прийняв указ про невідкладні міри заходів
санітарної політики в Криму, і рішення РНБО тоді було, коли було задекларовано, що буде збудовано 7 шкіл з української мови навчання, стільки класів, театри перейдуть і так далі. Але в бюджеті не закладені були жодної копійки. І показалося це все великим пшиком. Тому мені сьогодні це більше, мені кажеться, вибачте мене ще раз, підкреслю, коли ухвалюються такі речі на засіданні Кабінету міністрів після ухвалення бюджету України, це просто популізм. Спасибо за ваше мнение. Андрей Щекун, директор национального газетно-журнального издательства, был на прямой телефонной связи со студией радио Крым Реалии. Сейчас мы послушаем еще вот одно мнение, которое мы нашли. Это мнение главы Меджлиса крымско-татарского народа Рифата Чубарова. Вот что он сказал по поводу этой принятой стратегии в эфире одного из украинских телеканалов. Про цю стратегію дуже багато відомо, бо вона напрацьовувалася не один день. Хочу сказати, що Меджліс кримськотатарського народу також був залучений до роботи над цією стратегією. Не все те, що, можливо, ми пропонували, є в самому остаточному документі. Він дуже такий уніфікований, але головне є те, що передбачається координація роботи органів державної влади, представників громадянського суспільства, інших організацій. Тут головне, щоб велика Україна говорила з Кримом щодо Криму, навколо Криму єдиним голосом, одним голосом. Это было мнение Рифата Чубарова, главы Меджлиса крымско-татарского народа и народного депутата Украины. Ну, а мы дальше сегодня говорим о стратегии информационной реинтеграции Крыма. И будем дальше говорить с Ларисой Волошиной, об этом крымским психологом и журналистом. Лариса, приветствую вас. Здравствуйте, Александр. Лариса, ваша оценка этому документу? Я прочитала внимательно этот документ. Вы знаете, с одной стороны, он неплохой, потому что там четко определены проблемы, задачи, цели. Но вот того, чего мне не хватило в данном случае, в этом документе, это именно государственной политики. Потому что одна из проблем, которая обозначается, это очень низкое присутствие тематики Крыма в украинских информационных средствах массовой информации. Но мы не видим, например, попытки внедрить некую квоту для хотя бы выпуски новостей, просто ставить обязательно сюжет по Крыму или сделать какие-то крымские редакции на ведущих телеканалах. То есть Мининформ не считает необходимым диктовать свои условия, вмешиваться в редакционную политику. И в данном случае я считаю, что это неправильно, потому что украинское законодательство предполагает, например, экстренное оповещение в случае со всех средств массовой информации, в случае чрезвычайных ситуаций и так далее. Есть социальная реклама, которую размещают телеканалы. В данном случае я считаю, что тематика Крыма и распространение тематики Крыма – это социально-политический вопрос, и вопрос национальной безопасности. Ларис, да, но вот я просто тут одно небольшое замечание. Давайте представим, что, например, на разных телеканалах одно дело разместить какую-либо информацию, в том числе и программу какую-то про Крым, или о Крыме, или на крымскую тематику. И совсем другое – это создавать программу о Крыме. И тут даже вопрос, может быть, даже не в деньгах, а просто в кадрах, в умении, в навыках, в знании. Просто, но, может быть, это действительно не по силам было бы там всем телекомпаниям и всем редакциям в Украине такое создавать. Безусловно, но Мининформполитики имеет колоссальные бюджеты. В том числе в этой стратегии предусмотрена комиссия по выдаче грантов. Но об этом стоит все-таки подумать, куда направлять державные деньги и деньги спонсоров. Еще есть один момент, который я бы хотела просто акцентировать ваше внимание. Это отсутствие ответственных за выполнение данной стратегии. Там написано о взаимодействии с министерствами, с украинскими чиновниками. Но, простите, мы ведь с вами знаем историю, когда невозможно добиться своевременного комментария. И нет, например, обязательства государства просто давать приоритет крымским телеканалам, тем телеканалам и радиостанциям, и сайтам, и газетам, которые работают исключительно в крымской тематике, для того, чтобы чиновники обязаны были давать им комментарии, обязаны были выходить в эфир. То есть вот
вот это обязательство его тоже нет. И плюс там нет никаких четких критериев о том, с чего же мы стартуем и как мы будем определять эффективность этой политики. И кто будет самое главное ответственным, потому что мы знаем, что очень часто даже неплохие инициативы государства развиваются просто о отсутствии ответственности. Потому что хорошо бы, если бы выполняли, но если не выполняют, то в принципе никто не виноват, так получилось. Лариса, извините, перед вами у нас включался Андрей Щекун еще, и он сказал о том, что на самом деле, то есть, по его мнению, в начале вот эту стратегию как бы она принята, да, а вот мы не видим вообще стратегию до сих пор, как планируется вообще возвращать Крым, как это собирается делать украинское государство. То есть выходит так, что как бы получается первыми должны это сделать, там, не знаю, журналисты, там, сотрудники информационных агентств и так далее? Ну, я думаю, что все-таки это не совсем верная постановка вопроса. Действительно, мы не знаем стратегии возвращения Крыма, но я хотела бы вам напомнить, что касается информационной политики, например, Россия создала запрос на оккупацию Крыма, абсолютно осознанный запрос, потому что согласно опросам Левада-центра 1994 года, как раз после того, как в Крыму произошла такая ситуация, такое явление, как Мешковщина, тогда Левада проводила опрос среди россиян, российских граждан, хотят ли они, чтобы Крым был присоединен к Российской Федерации. То есть, в принципе, это вопрос о оккупации. И тогда россияне в большинстве своем ответили, что нет, там и так русские люди, зачем? А вот в 2014 году, прямо накануне аннексии, проводился еще один такой же, тем же Левада-центром опрос с тем же самым вопросом. И тогда большинство россиян отвечали о том, что да, конечно, это же русская земля. То есть, Лариса, вы таким же образом хотите, я не про конкретно вот это, да, вы хотите приблизительно также замерять и эффективность вот этой реализации вот этой информационной стратегии? Я просто хочу сказать вам о другом, о том, что в украинском обществе колоссальное количество украинских граждан вообще не понимают себе, будет ли возвращение Крыма, зачем это нужно, и не понимают себе от необходимости этого возвращения, они не понимают, насколько Крым важен в общегосударственном проекте национальном. И вот это все надо, это задача медийщиков, это задача информационной политики, создать в украинском обществе запрос на деоккупацию Крыма, что Украина не может быть целостным, самодостаточным государством, независимым государством, если часть ее территории будет оставаться в оккупации. То есть, и это вопрос, в принципе, к информационщикам. Второй вопрос, который необходимо решать в рамках информационной политики государства, это создать внутри Крыма подобный запрос на свободу, на европейские ценности, на возвращение в правовое поле. Мы можем говорить сколько угодно, что мы не знаем, как и какими методами государство будет возвращать в Крым. Но абсолютно понятно, что мы с вами, как медийщики, пока не понимаем, какими методами нам достучаться до оккупированной территории, какими методами нам донести эту мысль и как. Но, потому Лариса, что мы знаем, что на сегодняшний момент даже, там просто не слышны украинские радиостанции и телеканалы. К сожалению, да. Но, Лариса, с другой стороны, есть, допустим, тот же самый падение рейтингов господина Аксенова, господина Овсянникова. Это как бы, может быть, маленькая такая часть. И есть вот такое растущее, такое, может быть, недовольство этими самыми господами. Вот это может быть таким уже элементом? Это тот элемент, который необходимо использовать для донесения украинской повестки дня на оккупированную территорию. Потому что на сегодняшний момент мы понимаем, что внутри крымского сообщества существует некая дезориентация. Люди не совсем понимают того, что там происходит, почему с Крымом происходит именно так, почему там падает уровень жизни. Российская пропаганда уверяет крымчан, что речь идет из-за того, что Запад, который не хочет признать волю народа, либо Украина, которая не может смириться, наложили санкции. Это ведь не совсем так. Поэтому мы говорим о том, что падение рейтингов местных вот этих, в кавычках, героев русской весны, вот это тот элемент, которым необходимо было бы воспользоваться. И здесь возникает вопрос, а как доносить эту информацию? И тут в данном случае я думаю, что необходимо разрабатывать новые стратегии. Еще тоже один из элементов, на который я хотела бы обратить ваше внимание, что касается информационной политики
политики по Крыму. Это Крым Реалии, на мой взгляд, является единственным средством массовой информации на территории независимой Украины, которое формирует единую, понятную, внятную информационную повестку Крымского дня. Все остальные СМИ работают ситуативно. Они показывают, да, репрессии, они, да, показывают частично, между прочим, осужденных. Иногда они показывают какие-то курьезы. Но что касается единой информационной повестки дня, то, в принципе, это не присутствует. Поэтому крымчанин, который ищет правду, который ищет какую-то внятную информацию, ему элементарно просто невозможно включить украинский телеканал или даже украинский крымский телеканал и услышать, почему так происходит в Крыму, почему не строятся дороги, почему не вывозится мусор, и услышать что-нибудь о жизни переселенцев на территории свободной Украины, услышать что-нибудь о державной политике. То есть вот эта системность, вполне кажется, что это тоже вопрос все-таки Министерства информационной политики, и это задача колоссальная, как создать вот эту украинскую, крымскую информационную повестку дня. Лариса, я попрошу вас оставаться на телефонной связи, у нас есть еще звонок, сейчас мы его примем. Добрый вечер. Здравствуйте, говорите, пожалуйста. Здравствуйте. Слушаем вас. Алексей, вот хотел спросить, а вот 5 лет уже одно и то же говорите, а язык хоть не заболели? Блин, одно и то же я слушаю, вот только что вот тема, вот, которую сейчас вы обсуждаете, я уже слышал уже почти каждый год, одно и то же. И такое ощущение, что ничего вообще у вас там не делается вообще. В принципе, нам и так хорошо жить в Крыму. Я думаю, что вам даже еще лучше, вот конкретно вам, наверное, да? От вас... Что? Ну, вот вам как конкретно, как вам конкретно живется? Мне нормально живется, мне все есть. У вас все есть. И по Крыму спокойно передвигаюсь, безопасно я себя чувствую. Если я поеду к вам, я не то, что российских новостей наслушался, а это, даже... А вы знаете, скажите, пожалуйста, а вы знаете о том, что свыше 70 людей, крымчан, просто-напросто посажены российскими чиновниками за решетку? Просто-напросто вот не за совершение каких-либо уголовных... Нет, не за совершение уголовных преступлений. А что поделаете? Что поделаете? Вот смотрите, дело в том, что как раз в этом и отличие, да, Украины и России, которая оккупировала территорию Крыма. Дело в том, вот в этом и отличие правового государства от государства тоталитарного, где могут каждого кинуть за решетку, а все, что вы можете сказать в ответ, это не пойти в суд и отстоять свое право на справедливое правосудие, а только сказать, что поделаешь, как бы. Понимаете, вот когда вас конкретно это коснется, не дай бог, вот тогда вы тоже скажете, я отправлюсь как бы на Колыму на 20 лет, что ж поделаешь, как бы. Вы же будете выгрызать свою свободу зубами тогда. Спасибо. Ларис, я не знаю, вот что тут можно комментировать еще? Вот мы видим, это как раз и есть последствия российской пропаганды, которой необходимо противопоставлять ценности свободы, ценности человеческой жизни. И мы понимаем, ведь вопрос же не только в политических заключенных, которых, да, 70 веков на самом деле уже намного больше, учитывая военных моряков, да, и опять-таки и то, что мы слышим о том, что в Крыму пропадают люди и так далее. Это политические моменты. И российская пропаганда пытается убедить крымчан, что если вы не будете лезть в политику, ничего не будет. Но ведь это же неправда, потому что на самом деле в Крыму конфисковывается имущество, конфисковывается жилье в общежитиях. Это все. Людей просто выкидывают на улицу. И вот эти вещи, это то, что необходимо показывать, потому что это и есть русский мир. Он касается любого, каждого. И там невозможно быть в безопасности. Безопасность гражданина, человека, там, где его государство. Не оккупант, а именно его государство. Вот в данном случае, мне кажется, что информационная политика по Крыму – это все-таки стратегическая задача. Я, конечно, очень рада, что Мининформ разработал эту политику, но мне кажется, что в том числе над этой работой, над этим документом необходимо, чтобы работали медийщики очень серьезно, спецслужбы,
и в том числе и западные спецслужбы, потому что интересно очень, там есть один из моментов о том, как Крым освещается в западных средствах массовой информации. В большинстве случаев это российские источники. И это то, чему нужно просто дать бой. Потому что если российские источники будут формировать информационную повестку дня, то это большая катастрофа. Еще один из моментов, который... Лариса, давайте, еще один, мы просто должны уже заканчивать этот блок нашей программы. Потому что мы должны понимать, что сегодня та информация, которую мы получаем, это информация от наших российских коллег. Огромное им спасибо за это. Таким как Антон Наумлюк. Но этого мало, мне кажется. И это дискуссия, которая должна произойти внутри украинского медийного пространства о том, как нам аккредитовываться, как нам преподносить эту информацию, как нам освободить своих сограждан из оккупации. Спасибо. Это была Лариса Волошина на прямой телефонной связи со студией радио «Крым Реалии». И далее мы еще продолжим эту тему, значит, принятие, одобрения вот этой самой стратегии информационной реинтеграции Крыма. И далее будем говорить с Галиной Петренко, издание «Детектор Медиа». Галина, здравствуйте. Здравствуйте. Галина, ваша оценка вот этой стратегии информационной реинтеграции Крыма? Ну, я должна сказать, что я действительно соглашаюсь со всеми предыдущими вашими гостями. Действительно, то, что приняли эту стратегию, это хорошо. Есть определенные вопросы, как она будет реализовываться. Например, один из вопросов, который меня беспокоит, это как будет организовываться коммуникация с жителями оккупированного Крыма, потому что есть очевидные проблемы в донесении информации туда. Вот. Что касается коммуникации с иностранными аудиториями, есть тоже большой вопрос, потому что любая коммуникация с иностранными аудиториями, фактически со всем миром, это очень дорого. Совершенно непонятно, хватит ли Украине на это денег, и платформы навещания для этого недостаточно. Кроме того, хотелось бы понять, если говорить о внутренней украинской аудитории, не оккупированной, то я так понимаю, что СМИ не вовлекались в какую-то, не то что разработку этой стратегии, а в понимание того, как она будет реализована внутри Украины, потому что в этой стратегии можно найти в пункте угрозы реализации стратегии такой интересный пункт, как существующие практики там, освещения в украинских СМИ событий в Крыму, что украинские СМИ недостаточно уделяют этому внимания, они системно это делают и так далее. Что должно измениться с принятием этой стратегии, чтобы пусть даже украинские СМИ... Чтобы это произошло, да? Да, то есть вот какой инструментарий, на ваш взгляд, вообще, каким инструментарием, на ваш взгляд, на сегодняшний день обладает украинское государство для того, чтобы реализовать вот эту стратегию? На сегодня украинское государство обладает бюджетом. Мы видели, например, что в этом году Министерство информационной политики пыталось организовать размещение рекламы на украинском телевидении, просто рекламных роликов. Был там тендер на 145 миллионов гривен, и таким образом Министерство информационной политики, если бы тот большой тендер состоялся, оно бы вошло где-то в топ-15 крупнейших рекламодателей на украинском телевидении, наряду там с Procter & Gamble, например, и Coca-Cola. Какие еще инструменты вот воздействия на редакции? Но ведь не только же воздействие, да, может быть, я не знаю, какая-то помощь редакциям, да, там, или там изданиям это может быть. Да, я просто не знаю, какой есть еще другой инструментарий у украинского государства и конкретно у Министерства информационной политики для того, чтобы, например, вовлечь менеджмент телеканалов или главных редакторов телеканалов как-то системно освещать вопросы Крыма. И, скорее всего, нет такого инструментария. То есть это какое-то, может быть, только личное, да, как бы обязательство. Хотя вот перед вами в нашем эфире была Лариса Волошина, крымский журналист и публицист. Она говорила о том, что, почему государство не может просто-напросто как бы рекомендовать всем редакциям и иметь какую-то там, не знаю, часть информации о Крыме ежедневно. Да, это же всегда очень тонкий вопрос между там цензурой государства, свободой слова, диктатом со стороны государства информационной политики и так далее. Оно может, например, рекомендовать, но эти рекомендации
они будут обязательными для исполнения на сегодняшней практике. Мы, например, даже когда общались с министром Юрием Статьем и спрашивали у него, зачем вообще министерство решило организовывать большой рекламный тендер, он сказал, что на сегодня руководители телеканалов не принимают во внимание просьбы МИПа. Ну, о каком-то там контенте. И поэтому вот было принято такое решение делать это в виде тендера, да, для того, чтобы эти материалы, ну, те или иные материалы появлялись в эфире телеканалов. Ну, то есть я думаю, что за там 4 месяца ничего не поменялось в коммуникации министерства и менеджмента медиакомпаний. Понятно. Спасибо. Спасибо, Галина Петренко, Детектор Медиа, директор Украинской общественной организации Детектор Медиа, была на прямой телефонной связи со студией радио Крым Реалии, за такое вот действительно экспертное мнение по поводу того, что вот какие есть инструменты у государства для того, чтобы теперь воплощать вот эту самую стратегию информационной реинтеграции Крыма. Ну, а мы продолжаем нашу программу, и еще одно событие сегодняшнего дня, которое не осталось вне зоны нашего внимания. Сейчас мы будем говорить с координатором общественной инициативы «Крымсос» Тамилой Ташевой. Тамила, приветствую вас. Добрый вечер. Тамила, сегодня, получается, это уже вы в 30-й, если я не ошибаюсь, в 30-й раз, да, собирались? Да, мы с июля 2016 года каждый месяц выходим на ежемесячную акцию, посвященную насильственным похищениям на территории Крыма. Скажите, пожалуйста, на сегодняшний день, вот за это время уже, хоть кто-нибудь был найден из тех, кто пропал за время российской аннексии Крыма? Мы постоянно уточняем относительно того, было ли это действительно насильственным похищением, да, нашелся ли человек или нет. Мы постоянно уточняем информацию у родственников похищенных, поэтому люди не были найдены как таковые, да, но мы их вычеркивали из списка насильственно похищенных людей, да, то есть когда уточнялась информация относительно причин и каким образом похищался человек, то по ряду случаев мы выясняли, что это был бытовой случай. Ряд случаев, когда, к примеру, Александр Стешенко в итоге был найден в местах лишения свободы, по нему было решение суда, так называемого крымского, вынесено, и есть у него определенный уголовный срок, вынесенный летом этого года. А так до этого около 3 месяцев было неизвестно, где он находится, да, поэтому по ряду случаев люди не то чтобы находятся живыми, либо, там, я не знаю, тела, к примеру, да, находятся, а людей находят потом либо в местах лишения свободы, либо мы случаи переквалифицируем, либо, к примеру, как у нас был случай с одним из похищенных людей, но потом, как оказалось, это был экстрадиционный запрос со стороны Узбекистана в Россию, и тогда он был выдан Узбекистану, да, поэтому случаев, к примеру, как с Эрвином Ибрагимовым, да, когда мы, конечно, бы хотели, чтобы он нашелся, этого нет. А вот на сегодняшний момент, то есть, если я правильно сейчас зацитирую, это ваши слова, наверное, вот на сегодня неизвестно местонахождение 16 человек, да, это вот именно вот о них идет, это те люди, которые были насильственно похищены. Да, это 16 человек. Недавно мы говорили про 15 человек. Потом всплыло одно из имен похищенных. Имя значилось в материалах одного из уголовных дел, заведенных на территории оккупированного полуострова де-факто властями по похищению Эрвина Ибрагимова. И вот в материалах этого дела идет речь также еще об одном похищенном, потому что дело Эрвина Ибрагимова объединили еще с 2 другими делами. Мы узнали имя, но, к сожалению, мы говорить не можем, потому что пока еще не смогли связаться с семьей этого похищенного человека, поэтому на данный момент мы говорим про 16 человек, не уточняя имя 16 человека. Напомню нашим радиослушателям, с нами на связи Тамила Ташева, координатор общественной инициативы «Крымсос». Тамила, если говорить вот в 2018 году пропадали ли люди?
в Крыму? Или это все случаи, которые были там в 16-м, 15-м году и 14-м? Это все случаи, которые были с 14 по 17, и в 16-м был похищен представителями ФСБ Александр Стышенко в апреле 2018 года. Потом была целая такая эпопея по тому, каким образом его можно было найти. Он был найден в итоге в подвалах ФСБ, а потом уже передано дело в суд, было быстро очень оно рассмотрено, и ему вынесли срок уголовный, там, год, и не помню, 5, по-моему, месяцев. То есть человек сначала пропал, но потом он был все-таки найден. Поэтому, да, было похищение, либо были попытки похищения, потому что следует говорить о попытках похищения Асана Эгиза, к примеру, да, когда его остановили просто на дороге, и была попытка похищения. По ряду дел, связанных с обысками, к примеру, в домах у крымских татар, если бы не внимание общественности, то мы предполагаем, что человек мог быть похищенным, потому что его местонахождение не было известно, к примеру, более чем сутки. Да? А насильственным похищением мы считаем, когда про человека не сообщают более чем 3 дня о месте его положения, его родственникам, близким, либо родителям. Спасибо. Тамила Ташева, координатор общественной инициативы «Крымсоц», была на прямой телефонной связи со студией радио «Крым Реалии». Напомню, что сегодня в Киеве проходила 30-я ежемесячная акция, посвященная жертвам насильственных исчезновений на аннексированном России полуострове. Через 10 секунд мы продолжим нашу программу. Далее новости будущего дня. Как обойти блокировку «Крым Реалии»? Не удается получить доступ к сайту «Крым Реалии»? Скачайте и установите программу «Псифон» через поисковик на компьютер или смартфон. Когда соединение установится, заходите на нужные сайты через обычный браузер. Крым Реалии. Крымчане имеют право знать. Крымский вечер с радио «Крым Реалии». И это программа «Крымский вечер» на радио «Крым Реалии». И мы продолжаем наши новости. Александр, вот хотела у вас спросить, как вы думаете, чем будут питаться российские военные в следующие 2 года? Ваша версия. Откуда будут поставки, например, мяса? Мясо откуда, да? Ну, не знаю, может быть, это будут... Я даже, честно говоря, я даже не могу предположить. Ну, откуда? Ну, расскажите. Крым. Крым будет поставлять мясо для российских военных, да. А я думал, все-таки, может быть, там из Москвы будут поставлять. Когда я помню, когда французская армия, говорят, они там этих ворон ели. Может быть, вот ворон им будут присылать, нет? Ну, разве из что Крыма. крымских ворон. Да, да. Крымский мясокомбинат «Дружба народов» продолжит поставки для Росгвардии. Контракт с крымским предприятием продлили на 2 года. Сегодня стало известно, что Крымский мясокомбинат останется единственным поставщиком продовольствия в войска Российской национальной гвардии в 2019-2020 годах. Напомню, что в начале декабря Российская военная прокуратура и Федеральная антимонопольная служба начала проверку этого самого мясокомбината «Дружба народов». Подозрение у силовиков вызвало резкое повышение цены на сосиски с 216 до 350 рублей за килограмм. Ну, слушайте, военных же надо хорошими продуктами кормить. Ну, конечно, дорогими. Дорогие сосиски — это все. А в конце августа Фонд борьбы с коррупцией российского оппозиционера Алексея Навального опубликовал целое расследование о поставках продуктов для Росгвардии. И именно в этом расследовании утверждалось, что товары для нужд Росгвардии закупаются по 3-кратным завышенным ценам. Мясокомбинат в долгу не остался и подал в суд на Навального. Вот так. Я думаю, дело в том, что, наверное, чем был недоволен Навальный? Может быть, тем, что в 3-кратно завышенные цены там, а надо было в 5 раз завысить цены. Ну, чтобы выгода для всех была. Да, чтобы была выгода для всех, чтобы быстрее разорился российский бюджет. Хорошо, у нас еще есть хорошие новости. Значит, в Новый год, дорогие крымчане, поедете с дорогим мусором. В 2019 году, но пока, правда, касается не крымчан, а севастопольцев. Значит, в Севастополе стоимость вывоза мусора для населения будет повышаться дважды, с 1 января и с 1 июля. Об этом сообщает в компании благоустройства города Севастополь. Сейчас тариф для севастопольцев составляет чуть больше 370 рублей за кубометр мусора. А вот уже через несколько дней, то есть 1 января, этот тариф вырастет на 7 рублей, а с 1 июля до 386. Напомню, что еще летом были совсем иные расценки на вывоз мусора в Севастополе. Да, значит, но
Значит, еще в начале этого года жители платили 426 рублей за кубический метр, но вскоре как бы там губернатор города Дмитрий Овсянников принял решение о снижении цен. Ну а теперь как бы все возвращается, будет больше. А вы знаете, что в Крыму в этом году будет 2 Деда Мороза? Один мифический, ну, вернее, если дети наши слушают, настоящий с бородой, да. И еще один будет. И будет им Сергей Аксенов. Российский глава Крыма обещает в 2019 году осуществить желание 4 крымчан. Об этом он сегодня сообщил в Фейсбуке. Но Аксенов не скрывает, идея не его. Он всего-навсего присоединился к инициативе российского президента Владимира Путина, а также других чиновников российских. И эта акция называется «Елка желаний». Вот. Ну, а подробнее о всех желаниях. В желаниях и в новостях будущего вы уже можете вот эти новости будущего проверить в самом ближайшем будущем, то есть, например, завтра, а также на выходные. Я Александр Якускин, Талиба. Мы прощаемся с вами, услышимся.